Я живу здесь с 91 -го года, я 25 лет отработала на этом предприятии. Вот. Я хочу получить свое жилье. Вот и все. Да, это я простояла на очереди всю жизнь. Я не знаю, где моя очередь делась. И я хочу получить свое жилье от государства, которое мне положено. Мы все делаем в жильцы сами за свой счет. Вот. При этом мы не имеем ни на что права вот, а комнаты раздаются э, посторонним людям. Хотя по закону, вот, э, э, ну, как должно было быть, это должно было э, то положение, которое к нам применяли. то тут должны были жить 70% работников завода и 30% э, обслуживающих завод персонал. Это учителя, врачи и так далее. Тут получилось, осталось, может быть, 10% заводских, вот, а все остальные, как бы, э, люди приходящие, вообще неизвестно откуда, здесь взявшиеся. Нас э, столкнули между собой лбами, потому что произошло распределение этих нежилых комнат, которые были рядом, и, в принципе, они были розданы всем работникам завода, как улучшение жилищных условий. На этом фоне людей столкнули. Вот. Я считаю, что это делают люди, которые не умеют конструктивно мыслить, которые вот э, действуют по принципу «разделяй и